Всем привет! Выбрался я, ребята, на отдых, на озеро. Хотел порыбачить с палаточкой, с ночевкой, костерчик, пожарить мяску. Ну и помимо этого метальчик поискать. Так что это уже, ребят, конец вечера, где-то сейчас 6 вечера. Я вот приехал на место дислокации, на озеро. Здесь у нас вещмешки с палаткой брошены. Вот такой стульчик. Здесь костровище мы сделаем. Дров я привез. Так что план такой. Сейчас раскладываю палатку. Потом иду порыбачить со спиннингом. Похожу вдоль берега. Попробую часик, часика два. Что получится. Ну, так скажем, отвести душу. Чтобы поставить галочку, что я был, пытался. А если поймается, то и вообще замечательно. Так что, ребят, в начале дня копал металл. Там немножко поснимал. Так что пока я раскладываю палаточку, вы посмотрите, как я копал металл. Погнали! Всех приветствую, ребята! Первый выпуск в этом году. Ну, в плане первый выезд на коп в этом году. Все погода не давала, времени не было, ну, как обычно. Вот. Вроде как не обещают сейчас дожди, осадки маловероятно, но ветер, большой ветер. Но все-таки решился поехать. Еду, это необычный коп, не просто на коп, я до вечера ищу металл, копаю. Потом еду на озеро, костерчик, ставлю палаточку, порыбачим, попытаемся что-то еще не только в земле выловить, но и в водичке, какую-нибудь рыбочку. Приехал я в такую деревню, то есть приехал в родные края, грубо говоря, потому что нахожусь рядом со своей деревней, где прожил всю жизнь. Соседняя, грубо говоря, деревня. И здесь буду копать, ну, местности посмотрим, что получится. Уже как бы есть находки. Верхний металл, здесь кучка небольшая лежала. Вот такие от велика. И вот такая вот. То есть килограммчика под 10, наверное, здесь уже есть. Как бы начало положено. Подготовил металлоискатель, лопату. Поставил новые батареечки после прошлого года. Заменил их, соответственно. Ну и все. Погнали в дело. Ребята, на данном видео звук не записался. Немножко покопал я в данном месте. Здесь в основном был как бы бытовой сброс мусора. Здесь я вот нашел от фары корпус, также части от тентов и небольшие всякие железячки, вплоть вот до какого-то аккумулятора непонятного. Главное, что я нашел более ценное, это вот такая вот цвет мед, это дюралька. Она уже, конечно, уже вся посъедена временем. Есть железные вот такие штуки, но я думаю, если их удалить, то можно будет и сдать. После этого я уехал с этого места, поехал на другое местечко. Ребята, переместился на новое место. Тут старая дорога такая проходит, уже забытая, заросшая. А там дальше основная трасса. И вот здесь вот
хожу, сверщу и что-то нашел здесь вот. Вот так вот звенит он. Сейчас будем пытаться откапывать. Опа, это что? Смотрите. Вот такое вот кольцо в грузовых машинах забортовывают. И я не знаю, как она правильно это называется, если честно. Наверное, так и называется кольцо. Вот здесь вот. Там кусочек небольшой рессоринки сломанный нашел. Так что продолжаем здесь. Так, ребята, много мусора здесь выкидывали, много банок, очень тяжело искать, все пищит. Ходишь, вот здесь вот что-то вроде более-менее нашел. Приходится очень много копать, а, как бы говорится, толку. Опа, аж вросло. Ничего себе. Что это и как оно здесь оказалось, конечно. Вот такой вот полсантиметра толщиной лист, килограмм 10, наверное, будет. Как он тут оказался? Ладно, сейчас еще проверим здесь все, конечно, тщательно, а иначе никак. Вуаля, ребята, все, вот так вот выглядит палаточка, натянуто все. Все хорошо. Сейчас покажу, что там, как у нас внутри. Здесь у нас такой, как сказать, типа верандочки, крылечечки. Здесь я пакетик положила с продуктами, там хлеб, мясо, газ. А здесь уже такое спальное ложе. Там 2 спальника кинул, один я постелю, расстелю, помягче было на пол. А в другой я сам залезу. Как-то так, ребят. Как-то так. Дело еще камней нет. То есть сделать у костра, так сказать, мангал, чтобы можно было крутить мясо. Сейчас похожу здесь, может и найду что-то. Найду, все, собираюсь, иду на рыбалочку. Рыбачу, прихожу через часик, полтора-два и начинаем готовить мясо, разжигать костер. Кстати, здесь вот приехал, кто-то подарочек оставил. 3 досечки вот такие вот, бревнышко. Ну, я с лесу он целую гору навез, так что может до самого утра здесь топить.
Так, ребята, нахожусь в палатке. Все скидал сюда в палатку, потому что начал жарить мясо. Первый шампурчик пожарил и насадил второй, и вдруг полил дождь. Хотя не обещали. Следом поднялся очень сильный ветер. Поэтому, ребят, не знаю, как я буду сейчас это все дожаривать вообще. Видите, полыхает у меня ветер. Как-то так, все скидал. Так что даже и не знаю, ребят. Скорее всего, сегодня я уже не пожарю никакого шашлыка. Это печально. Реально вот сейчас капает, моросит дождь. Так что как-то так. Что по рыбалке сказать? Порыбачил где-то часик, полтора. Ничего не поймал. Даже мальков не видать, чтобы гонялись за блесной. То есть, не знаю, сейчас посмотрим, как завтра погода будет. Что-то меня немножко это, конечно, расстраивает. Вот эта вся погода. Но если будет более-менее, то я с утра встану и пойду. Здесь есть второй водоем. Пойду на второй. Там у меня периодически щука клювала. Так что попытаем счастье. Если, конечно, погода даст. А так, не знаю, не знаю. Может, сейчас успокоится. Я дожарю. Короче, периодически все-таки время уже 11 час. 11 даже. И все-таки периодически они перекрикиваются. Где-то в 9, к 9, как начало темнеть, они перестали каркать. Хотя я думал, возможно, это будет продолжаться всю ночь. Так что нет. А я их разбудил, короче, вот этот фонарик включил. Тут светил, что мне надо, куда там, что взять. И в их сторону светанул. И как поднялась эта вся стая. Как давай каркать. Такое чувство, что они там всю деревню разбудили, если честно. Так что это шашлычок мы здесь вот так вот я потихонечку, помаленечку. Уголь, конечно, я не брал. Вот он, костер жарит. Я оттуда уголь сюда подвигаю. Потихонечку. Моросит дождь. Конечно, камеру не видать. Но он идет, ребят, он идет. Видите, какой дым идет от костра, потому что туда капает влага. Так что, ребят, включусь. Ну что, ребята, в итоге мясо я так и не дожарил. Он там жарится. Последний шампур. Дождь все больше, сильнее и сильнее. Я вообще промок, у меня вся мастера просто промокла. Я ее сейчас буду снимать. Наверное, буду уже укладываться, я не знаю. Тут шампур уберу, может завтра дожарю. Конечно, этот дождь все планы мои рушит. Хотел с утра завтра пораньше встать, порыбачить, потом дальше металлокопом заниматься. Но будем смотреть уже от погоды. Возможно, завтра свернем все и поедем домой. Так что как-то так. Ну что, ребята, проснулся я, сходил уже, умыл лицо, почистил зубы. Всю ночь
Лил ливень, просто ливень. Ветрище было, я думал палатку сдует. Видите, аж листва пооблетала с деревьев. Ее всю шатало. Я замерз, как конь, если честно. Или кони не мерзнут, конечно, не знаю. А, вот. Вот так вот как-то. Не знаю. Пока до озера дошел, все ноги у меня промокли. Короче, наверное, на этом все. Хотел я сегодня, планы-то грандиозные были. Порыбачить с утра. А дальше продолжить весь день, как бы металлокопом заниматься чуть ли не до вечера. Но погода просто жесть. Просто жесть. Вот оставил вчера, как шашлыки жарил. Ее полностью дождем, водой залило. Представляете, сколько воды лило вчера ночью. Он до сих пор моросит, пасмурная погода, руки мерзнут, холодно. Так что сейчас я вот достал газовую горелочку, сейчас водичку, чайку надо, кофейку даже, наверное, горяченького, шоколадочкой с утра. А то промерз, реально надо отогреваться. Давайте, ребят. Ну что, ребята, снимая с телефона, выехал я все-таки с деревни. И вот как выглядит моя машина. После вчерашнего дождя там дорога стала такой невозможной, что я застрял. Меня изначально сперва попросил людей, там люди отдыхали, шашлык жарили на кроссовере Kia. Попытались дернуть, но они чуть ли сами не забуксовали. Мы бросили это дело. Позвонил брату, тот прилетел на газельке. Привез парочку длинных веревок, тросов. Мы их связали, чтобы длинное расстояние было. И уже с сухого места он меня выдернул оттуда. Так что вот так вот с приключениями заканчивается этот выпуск. Всем удачи на копе. До новых встреч.